Красотища, правда? Я не налеталась. Не налеталась? Правда? На перегонки? Да. Ладно, тогда давай так. Кто последний делает победителю смузи? Банановый смузи. Банановый? Ах ты хитрая маленькая мартышка. Готова? На старт! Внимание! Марш! Ничья! Ничья? Ты должна мне банановый смузи. Это точно ничья! И я не должна тебе банановый смузи. Мы коснулись ствола дерева одновременно. Ух ты! Очень впечатляет. О, привет, Лариса, Ринглет. Если немного потренироваться, И приложить силы. да, и приложить силы, вы двое можете составить нам конкуренцию. Постой, что? Не пойми меня неправильно, вы ловкие, но мы, лемуры, прирожденные лазальщики по деревьям. Вот как. А я уверена, что мы с Компас обставим вас, как нечего делать. Поспорим? Как ты горько пожалеешь. Отлично, посмотрим. От нас стартует Ринглет. А от нас Компас. А чтобы было за что нам бороться, проигравшие угощают победителей в кафе. Ладно, а чтобы было еще интереснее, давай добавим несколько препятствий. И это ты называешь препятствиями? Да ладно. Элементарно. Ринглет преодолеет, как нечего делать. Сразу после Компас. Посмотрим. Выигрывает тот, кто взберется первым. Готовы? На старт! Внимание! Марш! Давай, Ринглет! Вперед, Компас! Вперед, лемуры! Покажем, кто здесь король деревьев, Компас! Зачем мы это делаем? Я не знаю. Хочешь повеселиться по-настоящему? Да! Вперед! Странно, почему-то я их не вижу. Что там у них такое? Ринглет! Компас! Надеюсь, с ними все хорошо? Может, мне подняться и проверить? Ну, я-то ближе. Давай лучше я. Я первая! Ринглет! Компас! Отлично! Эй, мы внизу! А что вы делаете внизу? Где вас обоих носило? Мы плюнули на забег и веселились! Вы наплевали на соревнования, чтобы развлекаться? Кажется, мы заменили их в этом соревновании. Знаешь, а я думаю, они правильно сделали. Вот что. Давайте отправимся все в кафе и пообедаем. Мы платим. Нет, мы это начали, нам и платить. Первый платит! На перегонки! Ох, ну и дела.
Поход по магазинам. Разве может быть что-то приятнее? Как думаешь? Забыла проверить список. Бутики джунглей? Были. Были. Ходить, пока ноги носят, сделано. Теперь нам осталось лишь успеть через полчаса на встречу Пики и Шини. И тогда дело сделано. Похоже, тут кто-то выдохся. Привет, Сила, Требоди. Привет, Фелисити. О, Флик, кажется, тебе не помешает побаловать себя. Да. Требоди, помоги бедняжке Флик подняться и отведем эту парочку в спа на расслабляющие процедуры. Ну, не знаю, Сила. Мы скоро встречаемся с Пики и Шини. Боюсь, мы не успеем. Значит, вам нужны экспресс-процедуры для релаксации. Ну, ладно. Если только экспресс-процедуры. Не волнуйся, Фелисити, с этим мы поможем. А теперь вы должны лечь и расслабиться, пока я готовлю свою знаменитую успокаивающую маску для лица. Гарантирую, что эффект вы почувствуете моментально. Отлично. Жду с нетерпением. В прямом смысле. С самым трудным покончили, теперь смешаем маску. Отлично. Еще немного вот этого. Еще чуть-чуть. Добавим этого и этого слегка. Ну, скорее давай. Мы опаздываем. Флик, как думаешь, я ведь могу использовать волшебство, чтобы ускорить процесс? Почти готово. Все, хватит. Да, вот так. Не работает. Ладно, Флик, бежим отсюда. Не волнуйся, не успеет оглянуться, как мы уже вернемся. Что-то не то творится в джунглях. Вот вы где, привет, а мы вас обыскались. Да, мы тут Пробовали расслабляющие процедуры? Лучше не бывает, да, Шини? Здорово пообщались, пока. И что это было? Не знаю. Ой-ой, мое волшебство пошло наперекосяк. Все в джунглях ускорилось, кроме происходящего в спа. Да, ерунда! Я легко все исправлю. Как ты там? Да, все нормально, но нужно тихое место. А? Все готово. А теперь нанесем маску, чтобы вы смогли расслабиться. Как себя чувствуете? Ух ты! Да, это изумительно. А теперь глубоко вдохните и позвольте всем своим проблемам исчезнуть. Ух, ну и дела. Да что же это случилось со всеми? Ты только посмотри, Требоди. Все вокруг носятся, как угорелые. А знаешь, что им нужно? Им нужны успокаивающие процедуры от силы. Это их точно замедлит. Как себя чувствуешь, Фелисити? Уже гораздо лучше. Ради этого стоило подождать.
Помни, никаких прыжков по деревьям, пока не сниму гипс. Поняла? Хорошо. Ладно. Кто следующий, Спринт? Никого. Как это? Больше никого нет? Кажется, поторопились. Ух ты! Откуда это они? Данесса, как хорошо, что ты на месте. Тамика? Бёст? Так это была ты? Ой. Сначала я подумала, что она просто простыла, но потом стало происходить такое. И какое же такое? Трудно описать словами, но каждый раз, как Бёст чихает, происходит что-то необычное. Простите. Вот, теперь понимаешь? О, нет. Что-то здесь явно не так. О, нет. О, нет. О, Прости. кажется, что у тебя редкий случай волшебчиха. Только не волшебчих! Стой, а что это? Выражаясь научным языком, резкие всплески волшебства, вызванные внезапным чиханием. Волшебный пчих. Что? Это серьезно? Если не начнем лечение прямо сегодня, болезнь может стать хронической. Лучше идемте. Идемте. Куда? К успокаивающим источникам. Они точно помогут Бёст. Уже совсем недалеко. Хорошо, не могу видеть, как Бёст страдает. Бежим! Что нам теперь делать? Мы в ловушке! Ложись! Чуть не покусали. Да уж. Бежим скорее, пока они застряли здесь. Ой. Наконец-то мы на месте. И что делать? Просто иди в воду, и она сама тебя вылечит. Давай, Бёст! Я знаю, она прохладная, но иначе никак. О, нет. Бёст, лежи очень тихо. Хорошо? Ладно, да. О, нет. Афи! Ну что, как ты, Бёст? Лучше не придумаешь. Ура! О, как я рада, что тебе лучше! Спасибо, Данесса и Спринт. Рады помочь. И надеюсь, что волшебчихом больше никто не заболеет еще очень долго. Ой-ой-ой. О, нет. О, да. Ныряй.
chance, we must go on a new journey to a place where exhaustion defines our green.